Всем привет! Ребята, доброе всем утро, хорошего дня и прекрасного настроения. Приветствую вас на своем канале. Ребята, у меня скоро цветение этого прекрасного растения. Кто его не узнал, это стефанотис, он же мадагаскарский жасмин. То, что я вам показываю, это только маленькая часть этого огромного куста. Та-да-да-дам! Девочки и мальчики, это нечто. Но как он пахнет, как он ароматит. У меня на канале есть видео с его участием, с его цветением. Цветет он не часто у меня, раз в год в летний сезон. И цветет на новых ветках. Я вот сейчас пыталась тут закрутить, потому что видели бы вы, какой он тут был с утра. Вот много-много новой поросли, на которой формируются бутоны. Во все стороны торчали. Он такой был кучерявый. Я его несколько раз пересаживала за все время. Живет он у меня уже, наверное, года 3-4. Девочки, даже не вспомню. Надо поднимать архив своих видео на канале и посмотреть, когда я его в какой день купила. У него уже, смотрите, какие вот ветки плотные, такие, ну, одеревеневшие. Иногда у него психоз, и он может какую-то ветку просто отсушить полностью. Я ее просто беру и срезаю. Я этого уже не боюсь. Первое время мне было даже как-то страшно, что я потеряю это замечательное растение. Ну, очень интересное, живучее, любящее много влаги растение лиана. Так я его охарактеризую. В общем-то, пьет, ребята, очень-очень много и охотно, особенно в летний период. У меня он пересажен перевалкой. Есть видео на канале о его пересадке в такой керамический горшочек. И обязательно поддончик, потому что я, когда поливаю его, я лью воду, бывает с удобрением, чаще нет, расскажу почему. То я поливаю до тех пор, пока здесь не появится, ну прям не станет вот блюдце полное воды. Вот сейчас был полив. И уверяю вас, что через часик-два этой воды уже там не окажется. Почему я говорю насчет полива с удобрением и без? Так как растение большое, требует подкормок. И вот бывают вот такие вот на листьях, ну это скорее всего солнечные ожоги. Потому что с 3 часов он стоит хоть и на северной стороне, после 3 солнца. И вот получаются ожоги. Я после полива орхидей остатками удобрений могу полить и его. Но мне кажется, ему этого мало. Вот, смотрите, скоро у нас уже будут бутоны. Цветение уже небольшое было, буквально вот пару недель назад, на старых ветках. Оно уже осыпалось. Да, оно осыпалось. Я его так даже сейчас и не найду. Я каждый февраль, в конце февраля, насыпаю ему ложку столовую пролонгированных удобрений. В моем случае это осмокот. Просто поверх грунта насыпаю. И потом в течение 4-6 месяцев можно вообще удобрения не использовать. Но я все равно использую. Потому что вода поливочная остается. И он с удовольствием кушает добавки, которые я предлагаю орхидеям и хоям. Он с удовольствием растет и кушает их. И вот у него сейчас прям период активного роста. И в этот период активного роста у него закладывается цветение на новых стеблях, на новых ветках. Вот такие вот корзинки. Мы сейчас с вами посмотрели на него вот в таком виде. Вернемся к нему через время, когда он начнет цвести. Так, вот такой вот красавчик со всех сторон. Я уже не знаю,
что с ним дальше делать? Скажу вам по секрету. Может быть, надо как-то вырезать его. Но я просто здесь у него, видите, вот металлическая опора, вот она. Когда-то она такая была незначительного диаметра. Где она заканчивается, я не вижу. Но она невысокая. А нет, вот она, вот такой вот диаметр, вот до сюда. Я накручивала. Теперь я уже кручу его, хватаясь за его одеревеневшие стебли. Вот так накручиваю. Очень люблю его душевать. И думаю, что ему это тоже очень нравится. Душую я его прям под душем обычной водой из-под крана. Если у вас есть возможность душевать растения очищенной водой, конечно же, это лучше. Но для этого товарища и обычная наша вода очень даже пригодна. Главное смыть пыль с листьев растения, а вместе с пылью смыть и какие-то следы жизнедеятельности, если они, этих вредителей, если таковые есть. Я на нем вредителей не замечала. И, конечно же, я его обрабатываю, когда обрабатываю всю коллекцию орхидей, хой, и в той локации, там, где он произрастает, я его тоже обрабатываю. Живет он на северной лоджии, повторюсь, и выдерживает достаточно низкие температуры, ну, конечно же, не 0, но в 10-8, в плюс 8, плюс 10 он выдерживает. Единственное, когда нам обещают заморозки в какие-то дни, я все растения вместе с ним тоже заношу в помещение, ну, дабы не допустить его, чтобы он не замерз, конечно. Вот так вот. Вот такие его новые красивые глянцевые листики. Замечательные, неприхотливые, но есть одно но. Это растение очень непросто укореняется, ребят. У меня были попытки провальные, были попытки удачные. Я делилась этим растением. Так что, кто захочет, напишите мне в Фейсбуке Анна Ярощук, и я вам под заказ укореню это прекрасное растение Стефанотис жасмин. У меня получаться начало его укоренять. Я укореняю его в торфе Классман в тепличке. Но на это требуется все равно много времени. И даже, видите, как он вот. Я потом прихожу, намотаю, прихожу, а он опять вот так торчком. Потому что он настолько своенравный, что ему вот эти все мои наматывания вообще ни о чем. Он все равно сделает так, как он хочет. Такая вот у него пружинистая ветвь. Как вам? Такой король вечеринок. Ну как он вкусно ароматит. Девочки, это у вас в квартире роща жасмина. Это такое великолепие. Я обожаю в период, когда он, конечно, весь в бутонах. Это красиво, это нарядно. Цветочки расположены вот на таких зонтиках. Их бывает больше где-то, где-то меньше. Но в основном вот так, видите, до 10. Тут вот 6, здесь 5. Ну, меньше 10 цветочков на корзинке. Вот здесь из одного узла 2 корзинки формируются. Когда он их открывает, вот так, знаете, постепенно все набирает обороты. Сначала ты ощущаешь такой нежный аромат жасмин от какой-то одной корзинки. И с каждым днем этот аромат все сильнее, сильнее, громче, громче. И просто ты тонешь в этом великолепии. Так что, друзья мои, зацветет. Обязательно вам покажу его цветение. Пока изучаем уход за ним. Он несложный. Вам нужно просто следить за его поливом, подкормками и, конечно же, его стараться сформировать. У меня не всегда это получается, я даже не успеваю. У него бывают вот эти скачки роста, когда он просто на старых плетях, видите, вот, начинает выдавать, вот, старая плеть, смотрите, старая плеть, просыпается почка,
И вот начинает идти новая поросль. И эта поросль идет перпендикулярно росту растения, ну, ветки вот этой, из которой она выходит. И попробуй с ней что сделать. И вот на этой новой поросли начинается бутонизация. Вот такая вот, ребята, красота. Ах, когда-то купила я его на уценке. Он мне принес немало хлопот в начале нашего пути. Но когда он адаптировался, был мною пересажен, когда я уловила тот момент, что поняла, что он любит обильный полив. Но главное, видите, как я его посадила в керамический горшок. И я смело его заливаю, потому что я знаю, что корни будут дышать. Вот маленький секретик в его уходе. То есть это растение, если, мне кажется, посадить в пластмассовый горшок, в пластиковый, то возможно и залить его. Хотя, когда он уже подрастет, и горшок будет не сильно велик, то он очень быстро справится с тем количеством воды, которое вы предложите. Но тут главное, чтобы у него дышали корни. А корни хорошо у всех растений. И у цитрусовых, и у бульбовых, и вот котлей, если взять из орхидей, да. И вот у него в том числе, и у хой. У всех хорошо в керамике дышат корни. Идет воздухообмен через поры горшка. И тогда вы как бы и предлагаете ему влагу, но в то же время он корнями дышит, получает кислород. И не бывает застоя там. Он все выпивает, земля обогащена, посадка обогащена кислородом, и все в порядке. В общем, все, ждем цветения, полюбуемся вместе. Жаль, что нельзя передать вам этот вкусный, приятный аромат в пик его цветения. А он уже скоро наступит. Ребята, праздник приближается. Посмотрите, какая красота. Но он у меня тут наращивает и наращивает, наращивает и наращивает. Смотрите, сколько бутонов. Будет вау цветение. Ждем. Сейчас хочу как-то, даже не знаю, может их не трогать, эти ветки. Вот это пошла непонятно куда. Это вообще невероятно. Так, ребятки, хочу глянуть, что здесь происходит. Ух ты! По вечерам мы просто окутаны ароматом стефанотиса. Посмотрите, сколько бутонов. Хорошо, что открыты окна, потому что можно от этого приятнейшего запаха, схожего с жасмином. Ну, он же и есть мадагаскарский жасмин. Это такой аромат. Девочки, вот это все усыпано. И эти усы идут куда-то. Я не знаю, куда я буду их крутить. И они дальше растут и дают еще больше завязей. Сейчас я сниму вниз и посмотрим, как это снизу. Думала, что вам покажу прям открытые соцветия. Они так, полуоткрытые, полузакрытые. Но это невероятно. Ароматит вечером для ночных опылителей. Красавчик. Ребята, вот так это выглядит. И я дарю вам этот букет. Смотрите, какой красавец, да? Огромный. Как в прошлом году с вами его пересадили в этот глиняный горшок, так вот он в нем и растет. Выливаю сюда литр воды. Такой весь. Он везде цепляется своими усами, везде. Сейчас, наверное, я вот так возьму его и закручу, девчонки. Потому что это невероятное зрелище. А аромат невероятный. Посмотрите. Класс, да? Вот попер. Я не знаю, что я с ним буду делать. У него сейчас прям фаза роста, цветения. Не знаю, может, вы меня плохо слышите. Но гляньте, вот это все у него, он весь в белом. Красавчик. Он как-то однобоко у меня растет. Надо его закрутить. Закрутить надо, красавца. Видите, какой красавчик. Вау. Так, лучше от окна его снимать.
потому что на него падает тогда свет. Он красивый. Большой красивый стефанотис. Видите, сколько, девочки? О, у него ветки прям такие. Вот я ее пыталась вот так закрутить, а он отстреливает прям эти усы. Такие лианы. Я уже не знаю, куда его дальше. Смотрите, какой он красавчик. Как много у него соцветий в этом году. Чем я тебя покормила? Что ты такое съел? А ел он, вы спросите, кормлю я его или не кормлю? Кормлю. Тем же, что и орхидеи кормлю. И бывает ему перепадает... О, красота! Перепадает ему, бывает... Есть удобрение, которым я... Уже такое оно у меня давнишнее. Рост-концентрат для роста. Я лаказием даю, хоем. Ну, ему тоже перепало. И сыпала ему осмокот тоже. Такой, девчонки, красавчик. Да? Красавчик. Очень мне... Его как вот, сколько бы его ни крутил, ни вертел, кругом у него цветение. Мне кажется, что такого пышного у него не было цветения. И вот оно только-только начинается. Оно постепенно. Но я говорю, часов в 7 вечера уже здесь такие ароматы стоят. В комнату заходишь, так приятно пахнет. Вообще невероятно. Так что, ребята, вот такой мой красавчик Стефанотис. Стефанотис. Там у меня арбузы лежат. Арбузы. Вот, девчонки, видите? Посмотрите, сколько. Обалдеть. Обалдеть. В общем, всех обнимаю. Всем желаю, чтобы ваши растения чувствовали себя прекрасно. Вот такое вытворяет. Я даже думала сначала, что ему что-то не хватает, но я его вроде кормлю, все нормально. Но у него какие-то листья вот с такой пигментацией, как будто железа не хватает. Но он кушает хорошо. А как он пьет? Вот я вчера буквально, еще тяжелый. Вчера я прям ему хорошо, я говорю, литр воды налила. Там у него стоит поддончик. И лишняя вода сливается, он моментально все выпивает. Вот вам еще вот так сверху его покажу. Обойдем его. Обойдем с этой стороны. Ну, вот такой красавчик. Девочки, да, тут на весь балкон, на всю лоджию он один такой красивый. Красивый. Я мужу вчера говорю, слушай, ты помнишь, как мы его купили? Он, конечно же, этого не помнит. Но бежит сразу, говорит, что это так вкусно пахнет, что это так вкусно пахнет. Я говорю, ну так выйди на лоджию, там пахнет этот красавчик Стефанотис. Я говорю, помнишь, мы его купили в эпицентре, в уценке он стоял, процентов 70 или 50 была на него скидка. Ну, хорошая цена, и там было 2 или 3 горшочка, по-моему, 2 горшочка. И один из них я забрала. И вот он у меня за 2 или за 3 года, за сколько? За сколько он вырос до таких размеров? Года, девочки, наверное, за 3. До войны это было, не помню. Наверное, или в первый год войны, или перед самой войной. Ну, в общем, вот такой вот он разросся, красавчик. Укореняется. О, видите, что творит? Он как бы, знаете, ну понятно, что растение живое, но он как будто вообще живее всех живых. Вот ему, если не нравится, что я загнула, он сейчас будет избавляться, надо прикреплять. Я ему тут дуга у него, вот она. Где? А где дуга? Дугу уже не видно, вот дуга. И палка уже не знаю, что ему. Надо какую-то такую большую дугу. Но я даже не знаю, может я его порежу, потому что, ну, когда он отцветет. Потому что это очень громадное растение для меня, как для комнаты. В прошлом году было так, что он что-то вдруг, после того, как я намотала один круг, сделала лозы, вот его. Кстати, вот еще новые бутоны. Ого-го, видите, лоза растет, и он дает еще новые бутоны. Неугомон. И, в общем-то, он засушил. Вот такой у него незатейливый цветочек в зонтике. Интересный, видите? И цветочков 5. Да, на зонтике? Везде по 5? А ну давайте проверим. 5.
Здесь 5. Здесь 4. Здесь 3. Ага, не везде 5. Получается 5 это когда вот прям много-много. Вот тут вот сколько? Тут 6. Знаете, как гадать на ромашке. Так это тоже искать. В общем, короче, я вам показала, потому что я смотрю, что он отцветает, корзинка, и опадает. Я на днях нашла уже первые корзинки, которые зацвели, они уже опали. И думаю, так, видимо, такого не будет, чтобы я его показала вам, когда он полностью раскроет все эти вот цветочки. Постепенно он все-таки. Да, если он все сразу раскроет, мы задохнемся. От его любви. От его любви мы задохнемся. Что, девочки, вот такой вот мадагаскарский жасмин. Красавчик. Да, его тут надо формировать. Вот. Там даже у него кора в горшке. Там, конечно, земля. А сверху я коры наложила. Да, надо прям какие-то еще опоры, чтобы вот так как-то еще наверх это дело все привязывать. Прям просится сюда еще какая-то громадная опора. Он тут уже сам цепляется, сам за себя. В общем, есть над чем подумать. Я даже не знаю. Даже не знаю. Я просто сил уже не имею его тут как-то располагать, формировать. Вот у него получается вот такой прям сильный рост одновременно с цветением. А весной так особо и не рос, стоял на месте. В общем, все, друзья мои. Привет вам и обнимашки от меня и моего мадагаскарского жасмина. Вот так вот. Красотун. Кстати, старые вот эти вот ветки, да, старый кустик, вот эти старые листики, в общем, тут никаких нету цветочных почек, видимо, уже процвел в свое время, только на новых ростиках. Вот так вот. Пошел уже дальше в комнату. Такие дела, ребята. Обнимашки.